На База ТВ время новостей, в студии Рустам Зантария. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. 37 обращений за полгода. Данные отчета справочно-консультационной службы при уполномоченном по правам ребенка в Республике Абхазия. Из рук министра здравоохранения. 160 врачей, медработников и лаборантов получили благодарственные письма и почетные грамоты за участие в диспансеризации детей Абхазии. Пресс-конференция по итогам конкурса «Моя родословная» прошла в Международном пресс-центре «Спутник Абхазии». Руководство Абхазии занимается решением вопроса с получением детских пособий в России абхазскими гражданами и связанными с этим правовыми рисками, заявил президент Бадра Гунба. Он провел встречу с группой женщин, обеспокоенных этой ситуацией. По словам президента, по его поручению создана межведомственная рабочая группа. В ее задачи входит оказание правовой помощи гражданам Абхазии с российским гражданством, которые столкнулись с рисками из-за оформленных пособий. Открыта горячая линия. Необходимо собрать полную информацию о получателях выплат. Мы понимаем, что имеет место нарушение законодательства Российской Федерации, о чем мы сожалеем. При этом нельзя не учитывать, что речь идет о матерях, воспитывающих наших детей, юных граждан Абхазии. Мы будем обсуждать эту тему с нашими коллегами из Российской Федерации и искать пути для того, чтобы защитить их от уголовного преследования, подчеркнул президент. Президент Абхазии Бадра Гунба встретился с начальником управления капитального строительства Демир Гамисони и доложил президенту о ходе выполнения ранее данных поручений. Видео пресс-службы президента смотрите в нашем вечернем эфире. Порядок въезда в Российскую Федерацию для граждан Республики Абхазия остается без изменений. В ответ на обращение МИД Республики Абхазия в адрес МИД Российской Федерации относительно вступления в силу 30 июня 2025 года постановления правительства Российской Федерации от 7 ноября 2024 года о проведении эксперимента по апробации правил и условий въезда в Российскую Федерацию и выезда из Российской Федерации иностранных граждан и лиц без гражданства получено следующее уведомление. В соответствии с предоставленной российской стороной информацией, эксперимент носит добровольный характер. Отсутствие заполненного заявления о въезде в соответствии с постановлением не окажет влияния на проведение пограничного контроля и не будет являться основанием для отказа во въезде на территорию Российской Федерации, сообщает внешнеполитическое ведомство Абхазии. Накануне апелляционным судебным заседанием принято решение о прекращении административного ареста Арцинба Атгура Амирановича. Ходатайство об освобождении удовлетворено было в полном объеме, и он был освобожден в 18:15 по московскому времени. Будем надеяться, что произошедшее – это лишь недоразумение, вызванное некомпетентностью или несогласованностью, а не злым умыслом. Я не хочу, чтобы этот случай бросал тень на отношение абхазского народа к России, которая, будем честны, подверглась серьезным испытаниям во время последних президентских выборов. Об этом говорится в комментарии лидера АНД Атгура Арцинба по поводу его недавнего задержания и ареста на 14 суток в Сочи. В нем также отмечается: отдельно хочу подчеркнуть, за все время задержания я ни разу не столкнулся с предвзятым отношением. Сотрудники проявили уважение, деликатность и заботу, и я это искренне ценю. Такая поддержка дороже любых формальных извинений и пафосных речей на официальных встречах. Ведь именно в этом проявляется подлинное братство, которое не нуждается в протоколах. Мы живем в непростое время, но я твердо верю, все, что происходит, должно подталкивать нас не в сторону разрушения, а в сторону осмысления и обновления. Именно поэтому мы продолжим наш путь спокойно, с достоинством, с верой в светлое будущее. Конец цитаты. Вопросом утверждения межведомственных планов оптимизации деятельности учреждений в рамках подготовки госпрограммы социально-экономического развития Абхазии на 2026-30 годы посвящалось совещание под председательством премьер-министра Владимира Делба. Премьер-министр поручил руководителям министерства и ведомств срок до 15 июля обеспечить разработку и представить проекты межведомственных планов оптимизации и повышения эффективности деятельности учреждений в соответствующих сферах для их дальнейшего утверждения. Межведомственные планы оптимизации деятельности учреждений с целью установления оптимальных показателей нагрузки работников сети, повышения качества их деятельности должны быть утверждены до 1 сентября текущего года.
О внешней политике. Министр иностранных дел Республики Абхазия Олег Барцыц прибыл с рабочим визитом в Сирийскую Арабскую Республику. Министра сопровождает исполняющий обязанности замминистра Ираклий Тужба. На границе его встретили чрезвычайный полномочный посол Абхазии в Сирии Мухаммад Али, представители Департамента протокола и Департамента Европы МИД Сирии. Состоится встреча с министром иностранных дел и по делам соотечественников за рубежом Сирийской Арабской Республики Асадом Хасаном Аль-Шейбани и другими официальными лицами. Мы продолжаем показ цикла документальных фильмов «Как это было», посвященного 80-летию первого президента Абхазии Владислава Ардзинба. Особенности проведения миротворческой операции СНГ в зоне грузино-абхазского конфликта, а также ее результаты расскажем во второй части фильма. В зоне конфликта с июня 1994-го были размещены коллективные силы СНГ по поддержанию мира. Это способствовало невозобновлению боевых действий, а также формированию необходимых условий для политического диалога между сторонами. Операция принесла бы больше еще результаты, если бы были отменены решения Совета глав государств, который фактически препятствует нормализации обстановки в районе Абхазии, в Абхазии, вообще в зоне конфликта. Каждый раз, когда подходило время для решения вопроса о продлении мандата, грузинская сторона периодически начинала рекомендовать предложения по расширению зоны безопасности, приданию миротворческим силам полицейских функций. Потому что идея грузинской стороны заключалась в следующем, что миротворцы постепенно расширят зону своей ответственности на всю территорию Абхазии. То есть Абхазия утратит свою юрисдикцию на собственной территории. Серьезным ударом по миротворческому процессу и в целом по безопасности в зоне противостояния стали майские события в Абхазии в 1998-м. Прибывающие в зону конфликта подразделения проходили специальную подготовку для несения службы. Ротация миротворческих отрядов в зоне безопасности проходила каждые 6 месяцев. Откуда родом? Татарстан. Татарстан. А кто по национальности? Русский. Русский. Ох, судьба тебя забросила, да? Желание-то служить есть, нет? Есть. Мы будем служить вместе. Дважды в ходе выполнения миротворческой операции в октябре 2001 и в июле 2006 парламент Грузии принял решение о целесообразности вывода миротворческих сил СНГ из зоны грузино-абхазского конфликта. Те постоянные провокации, которые идут в отношении миротворцев со стороны Грузии, это дело не новое. За время миротворческой операции в зоне конфликта погибли 117 российских военнослужащих. Ни один из них не погиб от рук абхазской стороны, это я могу заверить твердо и совершенно определенно. Против миротворцев велась активная, диверсионная война, так называемая винная война. Командованием КСПМ за время нахождения в Абхазии оказывалась всесторонняя поддержка организациям и учреждениям, находившимся в зоне конфликта. Вторую часть фильма «Миротворческая операция по поддержанию мира в зоне грузино-абхазского конфликта» смотрите в эфире Абаза ТВ сегодня. С начала 2025 года справочно-консультационная служба при уполномоченном по правам ребенка в Республике Абхазия продолжает оказывать правовую и информационную поддержку семьям с детьми, оказавшимися в трудной жизненной ситуации. За полгода специалисты службы приняли 37 обращений. Какие вопросы чаще всего поднимают заявители и какую помощь им удается оказать, в репортаже Заура Кварчи. Алименты, льготы, семейные споры и школьный буллинг. Именно с такими проблемами жители Абхазии чаще всего обращались в справочно-консультационную службу. С января по июнь 2025 года специалисты службы приняли 37 звонков. Как отмечает юрист аппарата уполномоченного по правам ребенка Екатерина Ляховецкая, помощь получают самые разные категории граждан, от матерей-одиночек до многодетных семей.
Основные вопросы, которые были подняты гражданами, касаются следующих направлений. Первое – это алиментные обязательства. Второе – это вопросы социального и пенсионного обеспечения. Третье – это семейно-бытовые вопросы и вопросы образования. Нами не было зафиксировано каких-либо сезонных колебаний, обращений. Вся динамика распространялась равномерно. Что касается самой географии заявителей, то больше всего поступивших звонков мы зафиксировали из города Сухум и Гагарского района. После первичной консультации около 61% обратившихся в консультационную службу получили исчерпывающую консультацию, информацию. 29% был перенаправлен в иные профильные ведомства, а 10% заявителей потребовали нашего дальнейшего сопровождения. 13 обращений касались алиментов. Чаще всего заявители жаловались на уклонение родителей от выплат или отсутствие информации о механизме взыскания. По данному направлению были выявлены следующие проблемы. Это уклонение родителей от выплат, недостаточная информированность о механизмах взыскания алиментов. С обратившимися были проведены разъяснительные беседы о порядке подачи исковых заявлений, взаимодействия с судебными приставами и защиты прав детей. На втором месте по количеству обращений вопросы социального и пенсионного обеспечения. Люди не всегда знают, какие документы нужны для оформления льгот или как действовать, если в получении помощи отказано. За время работы справочно-консультативной службы к нам обратилось 9 граждан по вопросу назначения льгот по потере кормильцев, а также льгот для многодетных семей. Основные проблемы в данном направлении – это незнание процедуры оформления документов, а также непонимание сроков рассмотрения документов. То есть большинству граждан отказывали из-за того, что они не предоставили необходимый перечень документов. С нашей стороны были даны разъяснения о необходимом пакете документов, о сроках рассмотрения заявления, а также о процедуре обжалования решений. Семейные конфликты, опека и жилищные споры – еще одна значимая часть обращений. Здесь гражданам представляется как юридическая, так и психологическая поддержка. Так было обработано 7 звонков по конфликтам в семье, вопросам опеки и попечительства, также жилищным спорам с участием детей. Были выявлены следующие проблемы: нестабильная обстановка в семье, отсутствие механизмов досудебного регулирования споров. Заявителям была оказана правовая и психологическая поддержка. Нами были направлены в органы опеки и попечительства рекомендации. Затронули граждане вопросы образования, от пробелов в законодательстве до жалоб на буллинг в школе. В каждом случае специалисты находят путь решения, в том числе работая с детьми напрямую. За время работы службы к нам поступило порядка 8 обращений, в которых либо фактически, либо косвенно нарушались права детей на получение образования. Основными проблемами в данной сфере являются пробелы в законодательстве Республики Абхазия об образовании, а также школьный буллинг. Была дана необходимая рекомендация для преподавательского состава, а также с детьми обратившихся граждан была проведена необходимая работа. Служба работает с марта прошлого года. По словам Екатерины Ляховецкой, она и дальше будет оказывать поддержку всем, кто нуждается в защите прав ребенка. Если у вас или у ваших близких, родственников возникли какие-либо вопросы, либо вы попали в любую проблемную ситуацию, связанную с защитой прав или законных интересов вашего ребенка, вы можете обратиться к нам по короткому номеру 3535 в любой из будних дней, и мы готовы будем вас выслушать и оказать любую посильную помощь. Работа справочно-консультационной службы при уполномоченном по правам ребенка – это не просто ответы на звонки, это реальная помощь тем, кто оказался в непростой жизненной ситуации, и вклад в защиту прав самых уязвимых – детей. Заур Кварджа, Торник Амичпа, Абазатовы. Уполномоченная по правам человека в Абхазии Анна Скишмария приняла участие в конференции, посвященной 25-летию создания Института уполномоченного в Татарстане, проходящей в Казани.
Считаю важным отметить, что партнерство и сотрудничество в современном мире обретают новую значимость, будь то бизнес, наука, искусство или любая другая сфера. Синергия, возникающая при объединении усилий, открывает новые горизонты, подчеркнула она в своем докладе. Мы должны работать над тем, чтобы люди, которые впервые приезжают в Абхазию, обязательно к нам возвращались, заявил в эфире «Радио Спутник» министр туризма Астамур Логуа. Он подчеркнул необходимость работы над имиджем страны и созданием комфортных условий для отдыха. Глобальная цель туристической отрасли, по словам Логуа, круглогодичный сезон. Организация мероприятий, которые будут привлекать туристов не только летом. 160 врачей, медработников и лаборантов получили благодарственные письма и почетные грамоты за участие в диспансеризации детей Абхазии. 4 медиков получили медали «Отличник здравоохранения», а помощник министра Алиса Матуа удостоена медали за развитие отечественной медицины. Сегодня мы хотим поблагодарить наших коллег, которые принимали участие в первом этапе диспансеризации. Вы знаете, врачи уехали, мы их также поблагодарили. Сегодня настала очередь наших абхазских коллег, которые провели колоссальную работу, которые помогли нашим детишкам, брали кровь, все необходимые делали исследования, помогали нашим коллегам. И мы хотим сегодня вас, как говорится, наградить благодарственными письмами, сказать вам слова благодарности. Огромное вам человеческое спасибо за ваш труд. Это действительно впервые в истории Республики Абхазия практически 27 тысяч детишек было осмотрено по всем районам Абхазии. И они сегодня получают ту необходимую медицинскую помощь, в которой они нуждались. Еще раз хочу сказать огромное вам человеческое спасибо. Подробнее об этом в ближайших выпусках новостей на Абаза ТВ. Утвержден план мероприятий ко Дню Сухума 5 июля. Глава администрации Тимур Агарба утвердил план, разработанный оргкомитетом. 5 июля в столице пройдут детская программа в парке имени Шамба, гастрофестиваль на площади Багапш, выставки, турнир по шахматам, шашкам и стрельбе из лука в парке у драмтеатра, концерт Самарского духового оркестра у колоннады, праздничный концерт «Мой Сухум» и квиз у драмтеатра и фейерверк на набережной Махаджиров. Администрация Сухума закупит необходимые запчасти для работы очистных сооружений в Нижней Ишере. Сегодня с инспекцией на объекте был глава города Тимур Агарба. Комплекс работает без сбоев, но некоторые механизмы нуждаются в замене. Средства на их приобретение будут выделены из столичного бюджета. Глава города дал поручение усилить работу по нахождению и приобретению подсанкционных запчастей, чтобы в срочном порядке нашли каналы доставки, осуществили привоз, отметил замглавы Константин Тарба. Как рассказал директор водоканала Даур Пачкори, канализация со всего города поступает в очистные сооружения в Нижней Ишере, где проходит биологическую обработку, и только после этого в очищенном виде ее выпускают в море. В сутки перерабатывается до 70 тысяч кубических метров сточных вод, уточнил Пачкори. Единый штаб помощи Донбассу в Абхазии продолжает помогать. Как сообщает руководитель штаба, председатель организации «Доброволец» Вадим Мироненко, в новые регионы России по заявке бойцов, членов организации, было передан беспилотный летательный аппарат, бензиновый генератор, средства личной гигиены, различные медикаменты, более 120 блоков сигарет, мед и консервированные цитрусовые. Благотворительный фонд социально-культурных инициатив продолжает проект «Новое время в лицах». В серии интервью вы познакомитесь с талантливыми личностями нашего времени, занятыми в самых разнообразных сферах жизни. Каждый гость – это история и пример работы над достижением поставленных целей. Герои проекта, как начинающие специалисты, так и уже состоявшиеся в своей сфере эксперты. Во втором выпуске интервью Кама Аргун, руководителя благотворительной организации «Панорама». Поступила я в Абхазию, потому что факультет, который я выбрала, он был у нас. И относительно сложностей, я не могу сказать, что были какие-то сложности здесь в обучении. Наоборот, была такая доброжелательная атмосфера. Преподаватели поощряли, можно сказать, какое-то наше самовыражение. У нас было много разной исследовательской работы, мы работали над теми проблемами, которые у нас есть, находили пути решения, механизмы.
много рассуждали, обсуждали. В общем, достаточно был живой процесс обучения. Были какие-то ограниченные ресурсы именно в плане того, что у нас не было таких возможностей для того, чтобы выезжать куда-то, получать там выезжать по обмену. Вот. Можно сказать, что с какими-то такими ограничениями мы сталкивались, а так проблем не было. Второй выпуск проекта «Новое время в лицах» с Камой Аргун смотрите в нашей программе. Пресс-конференция по итогам конкурса «Моя родословная» прошла в Международном пресс-центре «Спутник Абхазия». Тема масштабирования конкурса в Республике Абхазия как средство сплочения народов Абхазии и России. В этом году победители конкурса «Моя родословная» из ДНР побывали на отдыхе в нашей республике. Подробности в репортаже Марианны Котовой. Конкурс фонда «Моя родословная» Анатолия Карпова проходит в России и объединяет все поколения россиян. Цель – семейная преемственность, воспитание патриотизма и любви к родной земле. Основной посыл конкурса – это продолжение традиции бессмертного полка. Дети с родителями регистрируются на портале родмой.ру и заполняют вполне понятную мультимедийную генеалогическую таблицу, кликая на клеточку родича, мама, папа, дедушка, бабушка, прадедушка, прабабушка, заполняют вполне понятную информацию. Фамилия, имя, отчество, дата рождения, описание, изображение. У меня дед Герой Советского Союза. Я могу просто ограничиться, что мой дедушка Герой Советского Союза. Вы, Константин Эдуардович, можете более широко, что в составе такого-то Третьего Украинского фронта или война 1992 года. Мы чтим, мы помним. То есть основная задача, чтобы дети с родителями приобщались к боевым и трудовым свершениям своей семьи, рода, народа, родины, укреплялась связь поколений и вера подрастающего гражданина в славную судьбу своего Отечества. По словам представителей фонда «Моя родословная», в ходе конкурса его участникам удалось отыскать интересную информацию о своих семьях. При этом каждое генеалогическое древо – это не только история одного рода, это история целой страны. История достаточно уникальна, вот как вы правильно сказали, да, когда там оказалось, что в одной семье там прадедушка один был красным командиром, летчиком, значит, возил Фрунзе за линию фронта. А с другой стороны, это был, значит, офицер белогвардеец, который вынужденно эмигрировал. Он и патриот был России, но вынужденно эмигрировал, оказался волей судеб в Тунисе, стал там одним из самых известных, так сказать, инженеров, который закладывал дороги, значит, водопровод делал в крупных городах. Соответственно, вот, условно говоря, даже когда мы прилетаем туда на отдых, мы понимаем, что это наш соотечественник, который все это, так сказать, в свое время заложил. Да. Вот это на уровне одной семьи произошло. Мне кажется, это очень важно, потому что мы в нашей семье, через историю своей семьи, мы познаем историю своей страны. Таким образом мы укрепляем нашу связь с нашими предками и прокладываем таким образом дорогу в будущее. В этом году победители конкурса «Моя родословная» из ДНР побывали на отдыхе в Абхазии. А с началом нового учебного года в нем смогут принимать участие и жители Абхазии. Сначала заполнить эту мультимедийную таблицу. Потом конкурс, второй этап – это конкурс видеороликов. Расскажите более подробно, кто для вас герой. Третье – это краеведческие конкурсы, профориентационные, династийные. То есть дети включаются в эту работу на протяжении всего года. Они с нами постоянно. То есть наша задача – создать плацдарм, оргкомитет, сделать из школы, так сказать, в шутку мы всегда говорим, долговременная огневая точка, опорная площадка, чтобы они были в этой системе. И когда они начинают погружаться, когда они понимают, что это наша общая история, что Республика Абхазия внесла значимый вклад в победу в Великой Отечественной войне. И когда они погружаются в это самое, они понимают, что да, это наши предки делали, что у нас есть очень много хорошего, и это наша общая судьба. Поэтому это вот основной такой посыл, и также это реализация наших проектов в сфере, вот как раз конкурс масштабирования, конкурс «Моя родословная». Это культурные инициативы, которые вчера на встрече с... Глава Гальского района Константин Пиля отметил, что участие в конкурсе поможет абхазским детям раскрыть свои таланты. Кроме того, он заострил внимание на интеграцию гальских детей. Константин Пиля надеется в этом на помощь российских коллег. Тем более, что в Гальском районе у нас, вы знаете, дети хорошо учатся, народ трудолюбивый.
и у нас нерешенный вопрос с дальнейшей их судьбой. Что получается? Республика Абхазия вливает туда средства, дает дотации, дает субсидии, выращиваем детей, хороших детей, как вы знаете, на конкурсах на всяких участвуют, и творческих, и учебных, и спортивных. Везде хорошие результаты, но будущее наших детей не определено. Как раз это все было бы в унисон, вот этой все большой программы. Мы были очень рады, если бы ваш навык и ваше умение мы применили в Гальском районе. Сейчас мы поедем на встречу в район, соберемся, все проведем совещание, соберем всех руководителей и выстроим дорожную карту. В том числе можем принимать детей, тех же и новых регионов. У лучших абитуриентов Гальского района также появится возможность получить образование в негосударственных вузах России на бюджетной основе. Я, как руководитель института, уже, так сказать, готов включиться в работу по приему абитуриентов из Гальского района. Мы проговорили об особых условиях, об особых подходах, то есть это будет, значит, на каком-то безвозмездном, возможно, так сказать. Я думаю, что сообщество негосударственных вузов не останется равнодушным. Я думаю, что мы найдем возможности принимать ребят, абитуриентов на обучение в России. Также руководители фонда «Моя родословная» привезли подарок президенту Абхазии Бадре Гунба от основателя фонда Анатолия Карпова. Конечно, шахматы. Марианна Котова, Валерий Квиквискири, Абаза ТВ. 19 школьников из Абхазии отправились на алые паруса в Санкт-Петербург. Ученики 9-11 классов из Абхазии выехали в Питер, чтобы принять участие в празднике «Алые паруса». Их ждет насыщенная культурно-познавательная программа, кульминацией которой станет традиционный проход парусника с алыми парусами по Неве в ночь с 28 на 29 июня. Поездка организована по личному приглашению губернатора Санкт-Петербурга Александра Беглова. В этом году праздник соберет более 6,5 тысяч выпускников из 28 регионов России и других стран, включая Кубу, Вьетнам, Венесуэлу и Белоруссию. Арина Аганян из Абхазии вошла в число финалистов спецпроекта «Всегда готов». В конкурсном отборе приняло участие более 3000 молодых людей в возрасте 14-17 лет. Более 1200 участников справились с первым творческим испытанием и прошли в финал. Теперь Арине, ученице Гичрыбской средней школы, предстоит подготовить креативную публикацию с 9 графическими изображениями на тему «Мои источники вдохновения». По итогам конкурса 200 победителей отправятся на обучающий интенсив в мастерскую управления «Сенеж» в Солнечногорске. Спецпроект приурочен к столетию пионерского движения и проходит уже в 4-й раз. Сейчас о погоде. В четверг, 26 июня, в Абхазии ожидается переменная облачность, без осадков, атмосферное давление пониженное, ветер слабый и умеренный, температура воздуха от 13 до 18 ночью, днем от 23 до 28 градусов. Температура морской воды 23 градуса, волнение морской воды слабое и умеренное, относительная влажность воздуха от 50 до 70%. На этом выпуск завершен. За развитием событий следите вместе с нами. До новых встреч на Абаза ТВ.